живет, он мне покоя не дает. Он удивительный хитрец, он балабут и обманет. Какие счастливые. Аккуратно, осторожно, не расталкивая друг друга, просто, спокойно, цивильно. Мы же все взрослые люди, правильно? Мы же любим комиксы, любим хорошее кино. Любим нас. Зачем ты это сделал, а? Зачем? Вот. Собственно, ну давайте вкратце. Нам надо про себя что-то рассказывать? Конечно. Вы, в принципе, знаете, что такое комиксы, Баббл, там вот это все. Майор Гром, Чумной доктор. Какие классные утки! Офигеть. Мне кажется, нам нужно на них поплавать. А зачем они там? Смотри, как настоящие утки в шоке Да, просто. слушай, а как бы, прикинь, если бы мы вещали с микрофонами оттуда, плавая на утке. А можно так Кто сделать? нарисует такой фанарт, поверьте, все будет. Да. Все. Окей. Екатеринбург, вы такие классные! И все ребята, которые приехали из других городов, тоже. Да, спасибо вам, что в эту... Ох ты ж. Ты увидел Капитана Америка? Да. У нас тут супергерои Ты покруче. смог бы завалить Капитана Америка? Так майор Гром бы смог, да? Ну да, а ты? Огнеметы? Ну, наверное. Окей. Не будем проверять пока. У Ребят, меня есть Олег, зачем мне это смотреть? но он в Сирии. Подожди. Бороду отрастил. В маршрутке еще долго идти будут. Фильма 3 точно. Ладно, шучу. Шучу. Ребят, мы на самом деле, нас тут объявляли как то, что мы рассказываем какие-то анонсы, что-то, какие-то новости, но мы ничего не знаем. Ты знаешь что-нибудь? Что-нибудь, да. Но не... Не, ну подожди, ты давай. Ты это ты. Давай анонс. Ты. Ладно, все, это всегда этим заканчивается. Вот. Подожди, давай нам меняться и ходить вот так, как модели попробуем. Итак, друзья, сегодня мы расскажем про новинки издательства Баббл. Читаете ли вы комиксы, друзья? Да! Кто бы мне сказал в детстве, что вот столько людей будет кричать одновременно, что они читают комиксы? Ребят, сегодня мы, благодаря Гикону, здесь с издательством Баббл. Вы, наверное, видели нас в расписании, видели наш стенд, он стоит там, далеко в парке. Вы уже купили комиксы, надеюсь, многие, правда? Ты купил комиксы? Нет. Вот так всегда, потом придет просить, конечно, почитать. Вот, у нас есть несколько новинок, про которые мы вам хотели рассказать, но они, возможно, уже и кончились, конечно. Потому что, мы здесь, а комиксы там. Но, тем не менее, нам будет очень приятно, если вы... Я не знаю, стоит ли рассказывать, как это снималось. Про канделябр? Нет, человек этот. можно да, сказать. Тизер снимали там просто до нас, да. Ну, во-первых, мы все ходили там по струнке, потому что там мы были на площадке с Константином Юрьевичем. Да, Такие, и это была... Ну, наверное, не стоит, да, рассказать, как снималось вот этот чувак в балахоне. Расскажи, да. Там был, в общем... Блин, можно это рассказывать? Да? Ну, это еще... А только не рассказывай, что за эффекты от него исходили. Да, там был человек, значит, в обтягивающем сером костюме. И... Подожди, ты рассказываешь про вечеринку, на которой ты был до съемок? Вот. Или про съемки? Да, и это было очень долго. Вот. Он тебя обнимал. Да. Очень долго. И очень много дублей. Вот. Но вообще, на самом деле, опыт колоссальнейший, потому что, камон, Константин Юрьевич был там. Я самый интересный рассказчик на этой земле.
Да. Нет, там на самом деле Вот. была особенность той смены в том, что мы как раз очень долго делали эту техническую часть Да-да-да, с дублером, да, а да. после этого была такая жирная, вкусная, хорошая сцена с Большая, Константином там много Юрьевичем, текста. которую вы не видели. Которые они не взяли в фильм. Эта сцена лучше фильма. Они её Да. не взяли. Вот, вы ее не видели, может быть, читали, конечно, но есть такая сцена большая, и на нее оставалось очень мало времени. Ну, буквально 2 дубля на меня, 2 дубля на Константина Юрьевича и все. Вот. Ну, короче, Рубинштейн и Разумовский, да, очень интересно дальше, что будет, поэтому надеюсь, что вам всем будет интересно посмотреть эту сцену. А какой там внешний вид? Какой там внешний вид, ребята. А мы же можем сказать, что она проходит спустя какое-то время Кто-то после событий потерял. фильма «Майор Гром. Чумной доктор». Ну да ладно. Игоря Грома, вот серьезного полицейского, есть брат Тишка, которого вот это вот «Займите полтишок». До получки. Вот, и Тишка Гром поэтому существует где-то. Есть альтернативный Тихон. Поэтому вам нужно постараться и задать хороший вопрос. У нас здесь должны быть люди с микрофонами. Они есть здесь? Где люди? Нету? Сейчас, я вам не могу кинуть микрофон. Вот здесь, вот. О, да, спасибо большое, спасибо. Тут, собственно, поднимайте там. руки не все сразу, и мы будем отвечать на ваши вопросы про комиксы, про кино и Классный про все, меч. что... нам нужно тыкать пальцами, знаешь, как это делать? Выбирать. Тыкай. Тыкай. Тыкайте. Вот вы, девушка, давайте вам. Когда поцелуй между Серегой и Олегом? Кто? Это была ошибка. Кто? Это была большая ошибка. Ребята. Что между Серегой и Олегом? Поцелуй? Законы Российской Федерации между Серегой и Олегом. Напоминаем, что фестиваль Гикон проходит при поддержке президентского гранта. Да. Спасибо, замечательно. Отличный вопрос. Нас также волнует эта тема, как и вас, поверьте. Давайте следующий вопрос. Кого-нибудь с той стороны можно? Вот девушка, да, руку тянет. Слева, да, слева. Ну хорошо, давайте, да. Можно вопросик? Нет. Спасибо большое. Спасибо, отлично поговорили. Забирайте книгу. Пока это был мой любимый вопрос. Так. Нет, это правда. Можно ли настоящий вопрос? Конечно. Какой жанр в киноиндустрии вас вдохновил в молодости? Где ты услышал тот крик динозавра? В На каком из работе. парков? На работе. Ну... Да. Ну, фантастика, фэнтези, конечно. Да. Звездные войны, Властелин колец и все. Да. Но на что вдохновил? То есть, ни на что. На то, что классное кино, да? Можно делать. Круто, когда есть классное кино. Но я, с своей стороны, могу сказать только, что супергеройские фильмы, конечно же, первые Люди Икс всегда навсегда поменяли мою жизнь. Меня, Поэтому да. до сих пор, видите, занимаемся этим. Так, где? Вот та девушка, вот, которую мы пропустили, вот, да. Можно вопрос по Ну? Чумному доктору? Ну, А как Алтан и вот Вадик вообще познакомились? кто? Сереж, ответь, пожалуйста. Алтан и Владик? Вадик. Я тебе дам почитать. Да, спасибо. Там увлекательно. Я оказался не подготовлен к этому вопросу, очевидно, книжку... Блин, мне так нравится, как эта удочка кружится по ветру. Давайте все вместе просто просто минуту посмотрим на удочек. Я просто хотел придумать ответ. Я преисполнился. Окей, удочек. Ну смотрите, я вас потерял. Да, все. Просто на самом деле, у меня всегда по-другому. У меня всегда зарождается идея, а потом я смогу с ней ходить очень долго. То есть
есть комикс «Злодеи», который мы придумали 2 года назад на Гиконе. Здесь, в Екатеринбурге, мы обсуждали. Нам с сценаристом Лешей Волковым какая-то девушка-журналистка замечательная всучила блокнот и сказала: вы же, авторы, придумайте вот быстро персонажей. Вот сейчас и нарисуйте тоже. Я говорю: мы оба не художники, не сценаристы. Ничего. Вот, и мы придумали каких-то там упоротых злодеев, и, короче, через 2 года вышел сборник «Майор Гром». Вышел сборник злодеев, поэтому с этой идеей можно ходить бесконечное количество времени. Вообще, хочется сказать, что сейчас все больше появляется российских авторов, художников, комиксов, и аллея авторов у вас замечательная. Я надеюсь, что вы все, те, кто не пойдет к нам на автограф-сессию, пойдете на наш стенд, в первую очередь, конечно, комиксы читать, а потом уже на аллею авторов читать комиксы. Это не твое, мы уже поняли. В задние ряды попробуем дотянуться. Кто там? Вот. Девушка в очках с зелеными волосами. Это вы, что? Я на вас смотрю, вот на вас, да. Вот, дайте микрофон, да, пожалуйста. У меня вопрос не про фильм, даже не про Громверс. Да. Просто, может, даже этот вопрос 100 раз задавали, но есть может, это и не вопрос? Да, что будет второе дыхание Метеоры. Слушайте, на самом деле могу сказать, что героиня... Да, начинается. Ой, простите, не все вертится вокруг. Ладно. Конечно же, на самом деле, уже в ближайших наших каких-то книгах героиня может вернуться. Все я вам сказал. Думайте дальше сами. Так, и все же продолжаем вопросы. Давайте вот туда, где девушка машет нам синглом с Чумным доктором. Так. Здравствуйте. Я бы хотела узнать, есть ли какая-то возможность... Нормальный ответ, да? Да, отличный ответ, но хотелось бы словами. Есть ли какая-то роль в супергеройском кино, может быть, даже за пределами Баббл, которую вы бы хотели сыграть, помимо Чумного доктора? Вы бы хотели сыграть Роман. Роман, кого вы хотели сыграть? Росомаху. Нет, это мозг из банки из черепашки. Крэнк. Да. Нет, лучше Бива Полирок, кстати. Не, а если про меня говорить, я не очень понимаю, зачем мне другие супергерои, когда я Чумный доктор. Скажи еще раз громко, мне просто нравится, когда ты это говоришь. Я Чумной доктор. На самом деле, практически все время, когда фильм не вышел еще, и когда мы с Серегой встречались и обсуждали фильм, он говорил: когда же уже я смогу сказать эти 3 слова? И он говорит, потом он мне пишет: ну вот сейчас фильм вышел, но сейчас-то я могу сказать? Я говорю: нет, подожди еще, там спойлеры, нельзя. Но прошло 2 недели. Но сейчас фильм вышел, 2 недели прошло. Я могу уже, подожди. Когда в Питере была премьера первая, я сидел, смотрел этот фильм, который я очень долго ждал. И я в какой-то момент сижу такой: а кто Чумной доктор? Ты просто подумал, что мы очень хорошо все намонтировали. Да. Я очень надеялся, что всех из каста оденут в костюм и будут выкладывать. И я так ждал, что так произойдет с некоторыми из актеров. Ты просто хотел, чтобы Алексей Константинович примерил костюм Чумного доктора. Примерил. А на самом деле у нас какой-то первый драфт версии, у нас было прям вот съемки вот эти, как Игорь продумывает, что все его друзья, да, в костюме. Да, что они в костюмах, он срывает маску там Прокопенко. Федор Иванович, Чумной доктор. Я с самого начала в этом всем варюсь. Да. Серега, да, Сергей Горой. Да, спасибо вам, что вы тут... Ох ты ж... Ты увидел Капитана Америка? Да. У нас тут супергероев покруче. Ты смог бы завалить Капитана Америка? Майор Гром бы смог. Ну да, а ты? Огнеметы? Наверное. Окей. Не будем проверять пока. Ребят... У меня есть Олег, зачем мне это смог? Согласен. Это хороший вопрос. Он хорошо готовит. Это правда. Это в комиксе тоже есть, я тебе дам Олег хорошо готовит. Другие комиксы читал, походу. Как? Поварешкин? Поварешкин, блин. Прикинь, как Чеботарева можно троллить теперь. Это Настя Фокс. Кто будет выкладывать, отмечайте Диму и пишите: Поварешкин, привет. Все, и понимаешь, они сейчас все начали это делать. А у Разумовского есть какое-то прозвище? Нет? Там типа... Там есть, но оно не цензурное.
Прости. Птичка. Птичка. Иннокентий. Так, продолжаем наш концерт. Серег, ты выбираешь. Я не буду брать на себя эту приятную ответственность, давай ты. Хорошо. Можно вот в тот уголочек? А где- можно человеку меч, который меч? Мне нравится меч, я извиняюсь, я предвзят. Сережа Разумовский от шизы вылечится. Что там происходит? Поварешки. Нет, тебя про фильм Я боюсь спрашивают. спрашивать, чем он заболел. Тебя про фильм уже спрашивают, вылечится ли от шизы вообще. А, от шизы. Нет, конечно. А ты услышал другую, какую-то венерическую болезнь? Я думал, это опять очередной виток комикса. Мне нравятся у нас такие темы сегодня. Это ты их поднимаешь. Да. Как поднимаем мы все вместе ваши эмоции вверх. Давайте порадуемся, что мы здесь. Ребят, Спасибо. Вылечиться, ты не ответил. Вылечиться, ты хотел бы, чтобы Нет, никогда нет. Нет. Шиза! Шиза. Мы сегодня придумаем новые хэштеги. Поварешкин, привет, шиза. Так, дальше. Так, кто, где? Ты готов ко всему? Задайте какой-нибудь вопрос. Я не готов. Выбери тогда человека сам. Чумной доктор. Он куплен. Да. Здравствуйте. Здрасте. А ты чё Извечный отзываешься? вопрос. Чё? Извечный вопрос. А. Ой, спасибо. Когда полную версию фильма ждать? Я не знаю. Я тоже. Но я бы на это посмотрел. Это будет очень интересная штука. Все равно блуперсы будут лучше и интереснее. Да, Любой это полной версии фильма. Помнишь видео с танцующим черным доктором? Да, блин, помню. Все помнят. Подожди, а его выкладывали куда-то? Нет, официально нет. Вас столько Это всего было, ждет. да, очень смешно. Официально нет. Ну, смотрите, я думаю, что стоит подождать осени, и будут какие-то анонсы от ребят из Bubble Studios. Я думаю, что они что-то готовят. Я когда ехал сюда и смотрел погоду, было от 2 до 18 градусов. Это самый лучший разброс, в принципе, в мире. От 2 до 18. Мне кажется, сейчас мы приехали и вернутся 36. Согласны? Вы, в принципе, знаете, что такое комиксы, Баббл, там вот это все. Майор Гром, Чумной доктор. Какие классные утки. Это что сейчас за картина? Повар спрашивает повара, Чумной доктор читает Чумного доктора. Как Алтан и вот Вадик вообще познакомились? Кто? Алтан и Владик? Вадик. Я тебе дам почитать. Да, спасибо. Там увлекательно. У Олега прозвище Поварешкин. Откуда это все пошло? Поварешкин. Прикинь, как Чеботарева можно троллить теперь. Вылечиться? Что там происходит? Ha